Французский философ Мишель де Монтень считал, что человек существует для того, чтобы быть счастливым. Не для того, чтобы посвятить себя высшей цели, не для того, чтобы достичь успеха, и даже не для того, чтобы изменить мир к лучшему, а именно так быть счастливым. Монтень прожил необычную жизнь. Он дважды становился мэром Бордо, был арестован во время религиозных войн сторонниками католической лиги и освобожден благодаря вмешательству Екатерины Медичи, отказался стать советником Генриха IV и, наконец, в возрасте 38 лет сел писать книгу, которую до сих пор читают во всех французских школах. «Опыты». Писатель Андре Моруа в книге «Открытое письмо молодому человеку о науке жить» упоминает Монтэня как одного из 7 авторов, которых необходимо прочитать, ставя его в один ряд с Гомером, Шекспиром, Бальзаком, Прустом, Толстым и Алленом. «Опыты» — тоже своего рода наука жить, посвященная разным аспектам человеческого бытия — счастью, любви, поиску смысла, нравственности и чувству долга. Философ считал, что каждый человек отражает в себе человечество, и долгие годы наблюдал за одним из его представителей — собой. Поэтому «Опыты» — текст глубоко личный, где бытовые зарисовки перемежаются рассуждениями о бытие. Во главе его учения стоит человек, его личные интересы, стремление к счастью и осмысленности. «Я живу со дня на день и, говоря по совести, живу только для самого себя», — писал Монтень. Обязанности по отношению к себе, собственную честность и нравственность он ставил выше, чем стремление к эфемерному общественному благу. «Делай свое дело и познай самого себя», — ссылался он на известную фразу Платона. Монтень считал самопознание человеческим долгом, потому что невозможно хорошо делать свое дело, не изучив собственные наклонности, характер и стремления. Он не возмущался человеческим эгоизмом, а находил его вполне естественным, потому что если человек будет принимать чужие интересы так же близко к сердцу, как и свои, ему станут недоступны душевное спокойствие и счастье. Но при этом он критиковал гордость и утверждал, что мы не можем познать абсолютную истину, потому что все истины относительны. На идеи Монтэня повлияли также Эпикур, Сенека и Плутарх. Как и Эпикур, он считал достижение счастья главной целью человеческой жизни, а нравственный долг и добродетель ценил ровно настолько, насколько они не противоречили этой цели. Любое насилие над собой во имя абстрактных идей казалось Монтеню бессмысленным. Он писал, что человек должен воспитывать себя для счастья, покорно перенося неизбежные страдания, например, смерть близких, и избегая субъективных несчастий, жажды власти, уязвленного самолюбия, тщеславия. У каждого человека тщеславия ровно столько, насколько у него не хватает ума. Монтень считал, что за обязанностями перед собой следуют обязанности по отношению к другим людям и обществу. Все отношения должны регулироваться принципом справедливости. Каждому воздавать по заслугам, потому что в этом проявляется справедливость и к себе. Любить и уважать свою жену, заботиться о детях, отвечать дружбой на дружбу — это простые и одновременно сложные истины, которые Монтень описывал в своей книге. В «Опытах» он уделил много внимания педагогике, на столетие опередив свое время. Философ утверждал, что главная цель воспитания не в том, чтобы сделать из ребенка священника или юриста, а в том, чтобы вырастить его разносторонней личностью с твердым и благородным характером. В XVI веке, когда физические наказания считались нормой, Монтень говорил: «Я наблюдал только одно действие розги. Она или притупляет, или озлобляет душу». Отголоски его идей можно найти в книгах многих мыслителей, в частности Джона Локка и Жан-Жака Руссо. Им зачитывались Паскаль, Декарт, Ла-Рош-Фуко и Монтескье, а также Пушкин и Толстой. А взгляды Монтэня на человеческую жизнь и счастливое существование распространились намного дальше философского круга. Известные изречения: «Самая великая вещь на свете — уметь принадлежать себе. Надо уметь переносить то, чего нельзя избежать. Когда творишь добро, сам испытываешь некое радостное удовлетворение и законную гордость,
сопутствующую чистой совести. Подлинным зеркалом нашего образа мыслей является наша жизнь. Нет попутного ветра для того, кто не знает, в какую гавань он хочет приплыть. Чем больше заполняется наша душа, тем вместительнее она становится. Самым лучшим доказательством мудрости является непрерывное хорошее расположение духа. Взять город приступом, выслать посольство, царствовать над народом — все это блестящие деяния. Смеяться, любить и кротко обращаться со своей семьей, не противоречить самому себе — это нечто более редкое, более сложное и менее заметное для окружающих. Счастье лежит только на тех путях, по которым ходят все. Ум, не имеющий никакой определенной цели, теряется. Быть везде значит быть нигде. Жизнь сама по себе ни благо, ни зло. Она вместилище и блага, и зла, смотря по тому, во что вы сами превратили ее. Если хочешь излечиться от невежества, надо в нем признаться. Если вам понравился наш рассказ, ставьте лайк и подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые захватывающие истории. Пишите свое мнение в комментариях и обязательно нажмите на колокольчик, чтобы первыми узнавать о выходе наших видео. Спасибо за просмотр и до встречи в новых выпусках.